Привет, я когда сегодня вы как видите, я решил сделать нового персонажа, начал выживать. У меня уже есть нормальная бронька. Ну и поэтому я как бы решил кое-что сделать. И это кое-что в честь моих дорогих подписчиков. Кто угадал, что я сейчас буду делать, тот молодец. А кто не угадал, не молодец. Кто-нибудь догадался? Или нет? Короче, ладно. Я буду запускать салют в честь моих дорогих подписчиков. Да, вы не ослышались, я буду запускать салют в честь вас. Будет 4 салюта. Как вы видите, я буду стрелять из топазового посоха. Извините, что нормальный салют не сделал, ну ладно. Итак, салют номер 1. Салют номер 2. Салют номер 3. И салют номер 4. И салют номер 5. Извините, что никак запланировал. 6. Ну, короче, 6 салютов. Да, ну кому понравилось, поставьте лайк, подпишитесь. Ну и всем пока. И до новых встреч. Пока.